Это был самый лучший день в моей жизни. Этот день я никогда не забуду. Он будет всегда в моем сердце. Благодаря этому празднику у меня появилось намного больше друзей. Целый день веселились. И пришло время, конечно, самому главному. Это прыгать через костер. Прыгали и мужчины, и женщины, и даже дети. И даже папа разрешил.